Всем привет! Меня зовут Савелий, и сегодня мы будем играть игру, которая называется Метель. Ладно, давайте играть. Мы будем проходить первую главу, но я проходил ее. Ну пофиг! Сегодня работа немного затянулась. Бла-бла-бла, я это все знаю. На улице была метель, я шел и думал, мне рискнуть. Короче, ребят, была реклама, и я нажимаю, нажмите. Короче, отмычка. Имба. Ой. Нужно выбираться отсюда. Молоток. Молоток здесь, молоток. Оба ударив сразу. Круто. О, вот здесь. Погнали. Главное, маньяк что-то не заметил. Заметил, что я вылезал А из то будет пипец полный. Я это знаю. Ждем маньяка. Сейчас маньяк зайдет, ребят. Срочное рубление. Вот он. Вот этот черт. Что-то здесь не так. Да, показалось вообще имба слово. Да. Маньяк у нас тупенький. Даже не заметил, что стекло разбито. Маньяк тупой человек. Опа. Короче, изолентой и заклеиваем этот ход. Ой, то есть провод. Врубаем панель управления. Я не знаю пароль, значит за рекламу. Короче, ребята, я посмотрел рекламу, дверь. Открыть. Мы сейчас пройдем эту главу на 100%. Я уже проходил эту главу. Это легко. Что насчет? Короче, болторезом нам нужно вот это. Вот сейчас все-таки и вот эту. Глаз дадёшь. Короче, глаз дадёром тут. Короче, убираем вот это. Глаз дадёром тут. Оп. Оп. Все, имба. Имба. Короче, ставим часть от кирки. И еще одну часть от кирки. Мистер Ломастер Савелий все подскажет. Это не забываем. Имбато. Ой, игра-топ. Короче, зачем мне это кирка нафиг? Ладно, пофиг. Короче. Ой. Короче, спиданим. Дверь закрыть. Ой, блин. Я дебил. Ой, надо было уже побыстрее. Ух. Я выключил. Если не выключил, на второй попытке буду. Что-то здесь не так. Наверное. Ух. Выключил. Я думаю, на второй попытке буду проходить. Ребята, если вы тоже волновались, ставьте лайк.
Короче, врубаем. Дверь открыть. Я миф открывал. Хе-хе. Рукоятка. Берем. И вот. Гаечный ключ. Этим ключиком. Ключиком. Оп. И отодвигаем. Ой. Какой приятный звук. Расслабоны. Киркой вот это дубасим. Ой. Дверь закрыть. Выключить. Так. О. Ждем маньяка. Пришел этот маньячева. О, инструменты. Молодец, маньячева. Спасибо, что нам инструменты принес. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ладно, хорошо, повторил за маньяком. Короче, включаем панель управления. Дверь открыть. Ребят, извините, что долго пропадал. Реально, дела были. Еще в город гонял. Значит, я пацан нормальный. Так, а что там? Наверное, я догадываюсь, что там будет отвертка. Я все знаю. Все. Я прям все знаю. Я мифтер. Я мифтер бомбастик, бомба фантастик. Рычаг норма. Короче, и это это круто. Я вставлю, врубаю питание. Короче, все, момент настал. Твою же мать. Все, погнали, пацаны. Я вообще крутой. Я прохожу эту главу. Я просто крутой. Давай быстрее. Давай уже. А то он сейчас вламывать начнет. Ух, поехали. Поехали, ребята. Поехали. Все, маньяк, бай-бай. Бай-бай. Нигде, блин. В кабзде, блин. Ой, давай уже, катись. Осуждаю. А вот. Там модель плачет. Ребят, если вы поставите там 10 лайков, я сделаю. Я буду играть в Cowboy Runaway. Время прохождения 9 минут 31 секунда. Окей. Ладно, ребят, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, колокольчики и всем пока-пока.